Let's go.

Молодцы! Молодцы! Выступление мужской группы ансамбля Мрия пользуется огромной популярностью у представительниц женского пола, и это. Это Совсем не удивительно. удивительно, да, это не удивление, потому что хлопцы поют вообще здорово. Итак, встречайте, а мы вам ансамбль хотим, Мрия! Мы вам хотим подарить песню про казаки, верно? Эй, hey, вы село! ha <laughs> ha У нас зараз нам буде пісні, під якому може танцювати про вас наші жіночки, наші черешеньки та вишеньки. Для вас співає вокальний гурт, «Мрія – чоловічий склад. Вишенька, черешенька. Танцюємо. Яїдку раптом я зустрів, бабами достойним мені життя дівчат, як мені устояти що розпочав, вишень качека яїдка смачна, видно не пустишня, ти що щоїде шана, вишенька череш.

Моя, може не трапиться ось такий, як я, вишенька чери, я є прошла, видно від тудишня, ти що і дешена, вишенька чери. Вишенька, ягідка смачна, ти видно не тутешня, ти що йдеш одна, вишенька, черешенька в радянсько саду, хоч і обережно, я поручнеш піду, вишенька, черешенька, Гей! вишенька, черешенька, яїтка смачна, видно не тотешня, ти що йдеш одна, вишенька, черешенька в радянному саду. Хочу я бережно, я поруч не жду. Ну а сейчас мы хотим приветствовать наших женочек, дорогих, подарить им и всем песню «Галина». Кто знает, снимайте с нами. Тишины, хлопцы! Yeah! Да, и не нашел И тише, где жили Вот тоже, в общем, не И на душе Нехорошо Видал я много разных стран и городов Ногами шар земной крутил, чтобы сил, Но только сердце Другую нам нашел И ты поверила словам Я столько лет тебя пытался позабыть Бежал по свету, как чумной мечуря You. be И только жди, и только жди, растет, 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 в этой доме корина, растет, цветет, на мою навиду, живет, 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 в этом убегает. Бурными-бурными аплодисментами Провожаем ансамбль Мрия по селом Громче-громче А я напоминаю для тех Кто только подошел И те кто сегодня утром Долго спал Сегодня на нашей маленькой площади Мы проводили детское караоке Поднимите руку кто был! Отлично, а я напоминаю, что сегодня, здесь и сейчас, мы будем награждать победительницу этого замечательного конкурса. Мариночка, если ты меня слышишь, если ты поблизости, пожалуйста, мы ждем тебя, чтобы наградить главным призом. Мариночка или папа Юра тоже может подойти. А я напоминаю, что этот конкурс проходил под патронатом Писачинского поселкового совета, Харьковского районного совета и Харьковской государственной районной администрации. А вот и наша победительница. Давайте вместе поприветствуем ее. Марина покорила абсолютно все своим пением, своим талантом и исп искренностью исполнения своих песен. Мариночка, мы поздравляем тебя. Приходи, пожалуйста, к нам еще петь и приводи своих друзей. А это вот тебе маленький подарок. Поздравляем! Еще раз давайте бурными аплодисментами поддержим.